Там была наша комната. Шкаф. 2 стульчика, телевизор. Вид красивенный. Тумбочка. Тут у нас тоже двухспальная кровать. И тазик мы стирали. До 33 этажа спускаюсь. На 2-м этаже 2 туалета. 1, 2. Здесь тоже комната. Такой вид на гору красивый. Наши чемоданы стоят. Зеркало. И кухня. Вот такая кухня. Холодильник. Здесь коридорчик. И вот такой вот вид. Рынок рядышком. И за этим зданием зеленая комната. Вот так вот вид такой.